Нашу розмову будемо розпочинати з обговорення чергової атаки, яку здійснили дрони служби безпеки України. Зокрема, вони атакували Башкортостан і уразили нафтохімічний комплекс за 1300 кілометрів від України. І відомо цю інформацію в принципі підтвердили і в нашому центрі протидії дезінформації. мова про місто Салавати. Йде відомо, що це підприємство виробляє бензина, також дизельне паливо, яке яким забезпечує окупаційну армію. Роман что вхаживаем мы Россию в прерву нафтового коллапса? Это одна из основных задач наших. И, наверное, единственный механизм, как победить ресурсную страну в этой неравной войне. То есть уничтожить ее ресурсы, чтобы она не смогла запитывать свою экономику. То есть да, да, данные действия наших сил обороны Украины как раз к этому и ведут. Если не будет остановлено в очередной раз, а это уже было два раза, остановлено удары по российской нефтянке, к концу года у россиян начнется уже проблема в экономике. Причем такие серьезные проблемы, которые заставят их включить печатные станки. станки год они поживут с этими фублями напечатанными, а через год экономика просто ляжет. То есть а экономика, которая ляжет, не даст возможность ни войну вести, не содержать республики России в одном государстве. Потому это, это правильный, грамотный ход. Еще раз повторюсь, главное, чтобы не остановить. Вообще-то непонятно, как могло прийти в голову хозяину нефте бензиновой бензоколонки вообще с кем-то закусываться, да, то есть на кого-то нападать. Но почему ниже травы, тише воды практически все хозяева бензоколонок? По одной простой причине. Потому что их сжечь их бензоколонку на раз, два, три. Почему они в принципе никогда не вступают ни в какие дрязги, ни в какие, допустим, войны или еще что-нибудь? Потому что есть возможность нанести практически непоправимую ущерб. Потому что любая бензоколонка сама взрывается, горит и ее просто не остается. Хозяин остается если живой остается, то голые и в трусах и в галстуке называют. Так вот та же самая картина и России. Россия, Россия это большая бензоколонка. Экономика России завязана на нефтедоллары. У них ничего другого нет. То есть у них в основном все системы, допустим, ретрансляции или переброски финансов, они в основном завязаны на приток от выручки именно нефтегазовой отрасли. Как только она останавливается, она разваливается. Ее сжечь очень легко. То, что сейчас, то чем мы сейчас занимаемся. Вопрос, как могло прийти в голову, в единственном случае могло прийти в голову хозяину бензоколонки, куда-то полезть, с кем-то начать драться, называется. Да? То есть вступить в боевые действия. В одном случае, если он на 100% уверен, что ответа по уничтожению его бензоколонки не будет. Вопрос, как, кто дал такую возможность Путину, этой российской межпухе этих Абрамовичей и Ротенбергов, кто им дал такую гарантию, что при вторжении в Украину мы не будем сжечь их нефтепереработку, то есть их бензоколонку не сожжем. У них такая была такая уверенность, на стопроцентная уверенность. Если бы у, нее не, у них ее не было, никогда в жизни не полезли на страну типа Украины. Но самое интересное, мы несколько раз начинали сжечь российскую нефтянку и нас останавливали. Останавливали в основном и киевские власти. Киевские там власти, ну, их надо искать, кто этот генератор, генералы знают. Генералы прекрасно знают, кто останавливал удары по российской нефтянке. Раз они выполняли эти, эти команды, так называют. То есть это, это, это та, та, та толпа зеленых барых которые как-то участвуют в этом процессе. Еще раз повторюсь, это единая система с Москвой. Единая, потому что есть под понятие логики. Так вот, еще раз повторюсь, хозяин бензоколонки без 100% гарантии, что ему бензоколонку не сожгут, никуда не полезет. А раз он полез, значит он лезет туда, куда его разрешили лезть или, или запросили лезть или пригласили лезть, понимая, что удара по его бензоколонке не будет. А удары сейчас идут. Ну, опять же, опять же начали останавливать. Ну, когда мы последний раз били по нефтепроводу «Дружба», он лежит 40 километров от границы, 40-50 километров до Уничья, от нашей границы. Несколько ударов было, причесали и забыли. И все разбежались во все стороны, и Мадяров как его не видит, этот нефтепровод «Дружба», он заработал. Нефть опять качается на Мозырский нефтеперерабатывающий завод, который отгружает дизели, дизель, авиационный керосин и бензин российской армии. Нефть дальше через Мозы качается на, через Украину на Венгрию и Словакию, которые носом крутят от нашего вступления в Евросоюз. Кто это делает? То есть это ж сидят какие-то барыги, где они могут сидеть? Да только в офисе. В офисе, за офисом, ну где-то рядом, приблотненные так называемые, постоянно о них говорю. То есть, но они сами не могут эти вопросы решать. Это обязательно должны быть согласования с Москвой, 100%, с Белоруссией, с Венгрией, со Словакией или еще где-то. Центр принятия решений, так называемой всей этой, всей этой сионистской мешпухи, где-то он находится. И именно этот центр не дает иногда, останавливает наши удары по российской бензоколонке, которая может сгореть, если мы ее будем жить. Вот сейчас будет вот уже, уже есть прецедент, уже не бьем по российская по нефтепроводу «Дружба». Каждый день через нее прокачивается 300 тысяч баррелей нефти. 18 миллионов долларов российская казна получает денег через этот нефтепровод. Так уже, я же говорю, уже, уже и Мадяр отвернул, уже он не видит этого. Летает куда-то в другую сторону, а то здесь 40 километров, полностью уничтожить нефтепровод «Дружба». Почему-то уже отвели взгляд, называется. То есть много вопросов в этой войне. Очень много вопросов руководителям этих войн. Где они сидят? Но эти вопросы однозначно будут задаваться, они будут решаться. Мы потеряли полмиллиона человек. Полумиллиона потерь только у нас, только у нас до полумиллиона потерь, я уже не говорю там за газ, там тоже а тот же центр, те же, те же действия, те же, те же механизмы. Сели беспилотных систем, тем часом полуградский НПЗ Зупинили його роботу, і відомо, що він якби встановить п'ять і шість від цієї переробки нафти в Російській Федерації. В принципі, ці удари свідчать про те, що у Росії не вистачає засобів протиповітряної оборони. Ну, вони не можуть, я ж чому і говорю бензоколонка згоріти, почому ж вони не смогуть її закрити, навіть якщо вся Росія зараз все бросить і почнет кліпати, допустимо, проти... дронные системы, они 17 миллионов квадратных километров не закроют. А вся, все эти 17 миллионов квадратных километров, они спещрены нефтепроводами, газопроводами, нефтегазодобычью, нефтеперекачивающими станциями, нефтеперерабатывающими заводами, химпромом и так далее, и тому подобное, портами, перевалкой. То есть это практически вся территория такая. Вся эта бензоколонка может гореть, должна гореть, и закрыть ее просто невозможно. Невозможно, нереально, тем более плотность населения российской, ну, да, далеко до 100 миллионов им уже, по крайней мере, большая часть, которая находится на европейской части Российской Федерации. То есть, по большому счету, невозможно закрыть это все. Почему? И возникает вопрос. Да не мог руководитель этой бензоколонки без стопроцентной гарантии полезть на страну, которая примерно, да, допустим, до такого же уровня и может серьезно ответить. И эта страна почему-то не отвечала. Три года не отвечали. А тогда, когда пытались ответить, связывали. То есть, д -д дальнейшие такого рода действия, в конце концов, приведут к остановке российской нефтянки. По Помимо самой нефтянки остановится и не только экономика. Там очень много смежников, которые работают на нефтянку, которые завязаны, по крайней мере. Это же весь химпром. Химпром, в конце концов, потом работает на всю экономику. Вот начали бить уже по химпрому в том числе. Волгородский нефтеперерабатывающий завод Само собой, тоже один из больших заводов российских по, по производству топлива. То есть уже один раз по нему били, сейчас продолжим. Но до Волгограда лететь в 10 раз дальше, чем до Унеч. В 10, а 10 Унечи уже можно было отминусовать вот одним полетом до Волгоградского НПЗ. Потому вопрос по нефтепроводу «Дружба» будем поднимать в каждом эфире, как мы поднимали в свое время вопросы о сдаче нашей территории этим сионистским кодлом израильским Беннета и Абрамович, которые еще в 22 году Крым и Донбасс сдавали и сейчас продолжают сдавать уже с уже сухопутным коридором. Роман Григорьевич, ну, на наразве мы бьем а не ракетами? Если бы было ракетом ракетами, то в целом ситуация была бы совсем иначе. Ну, у них бы не было уже экономики. Ну, если бы у нас были ракеты, которые за седьмой год властвования уже можно было три раза как минимум сделать, у них бы просто не было экономики. Почему же возникает вопрос? Это все согласованное согласованные бездействие. Вот, вот с точки зрения аналитики, допустим, военной. Это если брать чисто военный подход. Это согласованное бездействие наших властей. Мы как-то говорили с вами, это по недомыслию, скудоумию, злому умыслу или злому умыслу. Так вот уже можно отбрасывать и скудоумие, хотя там тоже хватает его. Недомыслие, которое в принципе рядом со скудоумием находится. Потому что здесь уже виден злой умысел, конкретно злой умысел по непротивлению захвата Украины и по попытке ее сдать, уничтожением еще полмиллиона как минимум населения, больше 10 миллионов в бегах. То есть подход к геноциду украинского населения здесь, ну, очень серьезный. Причем, еще раз повторюсь, это не только россияне. Здесь уже виден управление, ну, внешнее управление всеми процессами. Потому что сразу управлять в Вашингтоне, Израиле, в Киеве, в Москве, какой-то, то есть национальные кластеры просто не могут. То есть это какой-то над то есть надструктура, международная преступная группировка, скорее всего сионистская, скорее всего связанная с израильтянами, которые практически везде инфильтрованы во все власти вот этих стран, о которых мы сейчас с вами говорим. То есть эта проблема большая. Единственная, ну, то есть она у нас, наверное, сейчас единственная проблема, с которой до сих пор никто не борется. Наши спецслужбы, скорее всего, тоже инфильтрованы этими израильтянами, то есть сионистами, которые связывают им тоже руки. Уже давным-давно пересажали бы всех практически израильтян, которые топят за убийство арабов, так как это в чистом виде антисемитизм. То есть арабы семиты. Они несколько лет рассказывают, что их надо убивать, на газу полезли десятки тысяч убитых, и в нашем информационном пространстве проталкивают эту идею антисемитизма, убийства арабов-семитов. То есть, ну, по статье есть уголовная у нас спецслужбы, палец о палец не стукнули ни одного этого глашатая, ни одну эту израильскую говорящую голову, которая ратует за убийство арабов, не привлеки по этой статье. То есть, ну, есть проблемы. Есть проблемы в нашей власти в том числе. Причем они, наверное, от, них, от нее идут. Росіяни атакували атакувала цієї ночі ну, також Україну. Зокрема, відомо, що вони запустили 75 безпілотників по Україні, а наші сили протиповітряної оборони в цілому знешкодили 48 цілей. Вони розно, тобто третину, скажімо так, не знешкодили. Це багато. Скажіть, будь ласка, в чому проблема нашої протиповітряної оборони із шахедами? Фронтальний ні. Мы с вами не просто так второй год, год, говорим. Для того, чтобы остановить большой поток летательных аппаратов, низко, малоскоростных, низковысотных, маломаневрирующих, надо серьезное плотное фронтальное ПВО. Армейское ПВО имеется в виду. На малых зенитно-ракетных комплексах малой дальности ПЗРК, тех же зениток с высотами определенными. То есть это целый процесс. Если вы не создали фронтальную ПВО, то большая часть средств поражения противника будет у вас в тылу. А в тылу уже не создадите такой плотности ПВО, которую можно было бы создать до линии фронта. Та же самая картина, как и у россиян. У россиян 17 миллионов квадратных километров, у нас 600 тысяч. Пусть сейчас оккупированных примерно 1100, 500 тысяч квадратных километров, перекройте вы их все попробуйте, но ну, это нереально Потому фронтальное ПВО против большого количества российско-китайских дронов, почему именно российско-китайских, потому что они могут их масштабировать, китайцы их масштабируют, в основном производство узлов агрегатов на китайских заводах производится в больших количествах, а крупноузловая сборки уже россияне клепают то, что им китайцы привозят. Так вот, мы же не просто так второй год об этом говорим, когда было понятно, что не шахеды иранские летят в Украину, а уже китайские герани. Китайские подсолнух 200, это китайские, так называется. Та же герань вторая, сейчас уже третья герань полетела с реактивным двигателем. Тогда надо было еще несколько лет назад принимать решение об увеличении фронтальной ПВО. Сейчас кое-что делается в этом плане. Это вот нашли механизм там дроновых перехватов, но дроны перехватчики они не решат проблему полностью. Надо было опять же несколько лет с вами говорим о легкомоторной авиации, которая могла бы как-то разбавить проблему в тылу уже. То есть, но ну, эту легкомоторную авиацию это не Як-52. А легкомоторная авиация военная имеется в виду, это штурмовики с пулеметами, с прицелами ночного видения. То есть это это военные самолеты, это не гражданские самолеты а не те и те легкомоторные, имеется в виду, что не реактивные двигатели. А это совсем другое. А их до сих пор нет, и никто их не закупает. Но я, по крайней мере, не слышал, чтобы мы где-то закупили хотя бы несколько десятков такого рода самолетов. Плюс, естественно, зенитно-ракетные комплексы малой дальности, которые нам, в принципе, поставили те же... Ну, сколько мы с вами за газельки говорим с ракетами Ну, второй год уже говорим об, об этой простой простом механизме, а тем более, если вместо р 73 разработать ракету, а ее ну, легко разработать за несколько месяцев, по, по, по большому счету, дешевую ракету против дронов можно выполнять эти задачи, опять же усиливая в том числе и фронтальную полу, некоторые объектовые механизмы. Ну, не вижу я пока вот серьезности подхода к выполнению этих задач. Возможность, конечно, есть, но почему нет, есть, просто ею надо заниматься. Роман Горучу, відомо, що якби європейці ну закуповують для нас тепер озброєння у Сполучених Штатах, і у рамках першого з цих пакетів будуть ракети до Петріотів, а також до Хаймарсів. А ну невідомо, що ще буде, але тим не менше, чи можна говорити, що все це озброєння? Ну тобто ми будемо використовувати так, як ми хочемо, тому що якби ну купують нам європейці, тобто не буде обмежень, зокрема я кажу про роботу і по території Російської Федерації. Ну, тут большой вопрос. Ну, во-первых, Хаймерс, ракета в основном М-30, М-31, дальность 80 километров, на линию границы и линию соприкосновения на Хаймерсе не выйдешь. Значит, стоят километров за 40, то есть 40 километров глубины, 40-50 километров глубины российских тылов. Но мы сейчас это работаем, там, в принципе, большой, большого разрешения не надо, это имеется в виду Хаймерсам. Атакамсы нам никто не даст. Ну, по крайней мере, на данном этапе не видно, чтобы нам кто-то передавал атаканцы, нигде то не было слышно. Если дадут, конечно, скажем спасибо, и если можно будет работать по российским тылам, то километров 200 ну, до Воронежа, до, до того же там Брянска, Курска, а до Белгорода можно будет достать и накрывать российские военные объекты. Но ну, это так, это наши хотелки, которые пока с Тамповской администрацией ну, никак не пересекаются. То есть здесь вопросов в принципе нет. вопросы по применению ракет к патриотам в режиме наступателя возможно конечно возможно. вы несколько лет назад помните под клинцами пять бортов положили блуждающим патриотом. То есть когда в наступательном режиме практически использовались эти ракеты. Не в оборонительном чистом виде над нашей территории, а именно наступательном над Российской территории. Возможность такая есть, есть. Дальность работы ракет под 150 километров для Петриота. Пусть, опять же, он не будет выезжать на ноль, километров за 50 будет стоять, значит, на глубину в 100 километров может положить российские самолеты или вертолеты, до которых дотянется над радиогоризонтом, который будет. То есть, как будем применять? Ну, это будет все зависеть от, во-первых, количества ракет, количества у нас пусковых установок, которые можно применять хотя бы в режиме, хотя бы одну, там, один блок, пару пусковых установок в режиме облуждающего Патриота, его можно гонять там, по всей линии фронта, перехватывать российские самолеты. Первый десяток самолетов минуснуть, оставшиеся девять десятков просто не полетят, понимая, что их отминусуют. То есть вот так, кстати, один из механизмов, как обеспечить безопасность наших рубежей от КАБа в России. То есть повыщелкивать российские СУ-34 хотя бы с десяток, они просто перестанут подходить линии боевого соприкосновения. Будем мы это делать или нет, большой вопрос. Разрешать нам или нет, тоже вопрос, почему же. Передача тех же ракет, допустим, для комплекса Патриот, она может сопровождаться определенными ограничениями со стороны американцев, какои всегда были. То есть возможность понятна, возможность есть у нас закупить за счет европейских денег, но ограничения, что никто эти деньги не остановит. Если американцы их введут, допустим, продадим вам ракеты для Патриота, только вы их не используете на российской территории, в российском воздушном пространстве, и все, руки связаны называют. Но тут еще и в том числе и в этих самых комплексов Патриота, потому что их не достаточно, поэтому, возможно, и не использовать, я верно понимаю, для фронта. Ну, и у нас их всегда будет не хватать. Нам для того, чтобы перекрыть всю страну, их просто не существует в мире столько. 500 тысяч квадратных километров не Украины. это сколько надо патриотов? Ну, тысячи патриотов надо для того, чтобы все эти километры перекрыть. Ну, то есть, это нереально вопросы: приоритетности: то есть, есть определенные приоритетные задачи, но наступательные задачи тоже приоритет, обеспечить, допустим, безопасность Харькова от Кабов это что не приоритет. Или безопасность Херсона, или безопасность Запорожья от российских КАБов. Конечно, приоритет. Потому, если есть такая возможность, по крайней мере, то надо использовать Патриоты в наступательном режиме, в режиме блуждающих зенитно-ракетных комплексов, которые могли бы перехватывать российские средства поражения. Ну, то есть хотя бы Су-34, которые КАБы спрашивают. Ми з вами щоденно аналізуємо події, і зокрема ситуацію на фронті. Давайте сьогодні звернемо увагу на повідомлення від сил оборони півдня. Зокрема, вони розповідають, як росіяни ну, якби штурмують на Запоріжжі і намагаються вийти на околиці самого міста. І зокрема, кажуть про те, що наразі. Окупанти хочуть захопити населені пункти Кам'янське та Плавні, щоб продовжити наступ на Придніпровське та вийти на околиці Запоріжжя. Сили оборони надійно тримають позиції та відбивають усі атаки. І противник протягом всього літа намагається вибити нас, продовжує безуспішні спроби. Наприклад, його тактика це знести з лиця землі, взагалі все, що є. І розібрати наші позиції, ну тобто, якщо говорити про подальші перспективи тут ворога і подальші перспективи і для нас, тобто чи маємо ми, скажімо так, можливість також відтіснити тоді росіян тут далі Росіяни останні сіки неділь часні зірок перебрали на запорозький фронт, в тому числі через Ростов, Маріуполь, Бердянськ, через Волноваху Зарю, допустим, через ті ж пологі, через такмак з Крим, чи з виду міселюстамані. То есть идет переброска войска на запорожское направление. Помимо того, что идет заход, идет через там, Донецк в основном, на Покровское направление или там через горло на Константиновское, с юга, с севера, со стороны Валуек на Купинское, Купинско-Лиманскую ось. Переброска войск в последнее время фиксируется нашей, нашей, нашей разведкой на Запорожское направление, причем размазывают практически по всей линии От Васильевки до, до Полоха это южнее Гуляй поля. И движение в сторону Запорожья у россиян последние, до несколько месяцев они пытаются выдавить нас с Каменского, там, в принципе, они уже вопрос этот решили. Дальше пытаются двигаться в сторону севернее, в сторону Запорожья для выхода на высоту. Как только возьмут высоты недалеко от Запорожья, там чуть больше, ну, в районе 20 километров, они начнут накрывать Запорожье местной вот это проблема. Они уже достают некоторые виды МЕРЦЗО до Запорожья, до юга Запорожья. А если вылезут на высоты, то ну, это югу до, до, центра практически могут доставать. Армейская арта это серьезная тема. Мы же ее не перехватим. То есть, по, потому для нас очень важно это направление удержать и дать возможности выйти на эти высоты перед Запорожьем перебросить туда дополнительные силы и средства. В последнее время, по крайней мере, увеличилось количество дронов по, по этому направлению. Россияне там вещат практически все колонны российские, которые двигаются со стороны Васильевки в сторону Каменского, разбираются нашими дронами, причем довольно-таки успешно. То есть противодействие есть, и командование принимает, видит эту проблему, принимает решение, просто видно, сразу видно недостаток плотности войск, плотности войск, плотности огня. Ту, которую должны были, в принципе, обеспечить. Но вот она не обеспечена. Может, столько раз с вами говорили, как это сделать. Понятно, плотность огня зависит от поставок вооружений нашими партнерами, но плотность войск зависит от принятия решений политиками, снятия с силовиков брони и постановки строй через ТЦК, по крайней мере, в состав вооруженных сил Украины, определенной части силового блока нашего. Этого не делается до сих пор. Это вот то бездействие, о котором я говорю. То есть возможность есть, есть. А почему не делаем, а кто его знает? Одна бабка сказала, называется, пошептала, я уже говорил по эту бабу. Та же самая картина и по НТЗ. Возможность сжечь была в прошлом году. Была в прошлом году возможность сжечь российскую нефтянку. К концу прошлого года у россиян бы не было на чем ездить. Не то, что там воевать. Ездить бы было не на чем. Никто этого не сделал. Остановили в мае и дали возможность россиянам накопить сил средств, захватить часть Донбасса, большую часть Луганской области. Ну, то есть, вот, это, вот, это, вот этот вопрос, который постоянно возникает, и ответа на него пока на данный момент нет. А его надо искать. Для того, чтобы дальше, допустим, нашим генералам никто руки не связывал. А генералы, как дети малые называют, под, под, под козырек взял и побежал чай готовить, вместо того, чтобы определить следующую цель для уничтожения. Керівництво держави заявляє, що Російська Федерація відмовилася від сумського напрямку після великих втрат і не зможе вести, вести перепрошую масштабні операції. Тобто можна казати про те, що все ми там росіян зупинили. В общем, кардинально неправильне толкова. Дело того, що не, не відказувалось росіяні від сумського напрямку. по одній простой причині. У них його не було. Не было задачи у россиян захватить суммы, не было. Почему? Потому что если бы такая задача стояла, там бы не 50 тысяч россиян, а 150 или 250 тысяч. Вот тогда бы стояла задача захвата суммы. А сумма, если по Киеву, как бегали безумные некоторые, набитые опилками головы с Верховной Рады, на Киев двигаться, так там надо было полумиллионная армии, так его не было такого количества от количества зависит задачи, или наоборот, от задач выделяются силы и средства, и если силы и средства не выделены, не было этих задач. Потому сейчас говорить о том, что россияне отказались от того, чего не было, ну это идиотизм чистой воды, для чего нахлобучить украинскому обществу несуществующие победы, так украинское общество уже 12 год воюет и прекрасно понимает, разбирается. У нас уже дети пятилетние разбираются прекрасно в некоторых действиях и в планах, как, как минимум россиян. То есть уже ж не нахлобучат. Зачем это в информационный поток, эту туфту вбрасывать, непонятно вопрос основных стратегических задач у россиян, он лежит на, на карте. Посмотрите карту, только надо же уметь читать, эту карту. Надо иметь базовое военное образование, чтобы, посмотрев на карту, понять, куда будет двигаться противник. У них большая проблема. Сухопутный коридор, который узкий, его удержать невозможно. Ну и сейчас появилась проблема воды в Турбасе. То есть там геноцид в виде, почему они сейчас будут долбиться на Славянск для того, чтобы подобраться к водоводу с Евросоюза Все. Никаких других задач у россиян не могло быть априори, потому что у них не хватает сил и средств даже для выполнения одной задачи, для, для расширения сухопутного коридора. Не, нет, не хватает сил и средств. А у них еще одна задача по воде появилась. Потому как, какие там суммы, какой там Киев, о чем вообще речь, кто там от чего-то отказался, если они не занимались этим вопросом. Стояла задача выдавить наши войска с курского направления. Да, была собрана группировка 1050 70 на том направлении, это раза в три больше, чем наша группировка, которая была на этом направлении. Один к трём где-то. И вот поставили задачу, туда перебросили войска и эту задачу выполнили. Тем более мы еще и помогли. Убежал практически во время проведения у... В... У саудитов переговоров один из вариантов это просто договорняк какой-то, успех там называется. То есть, примерно так это выглядит, когда в момент переговоров в это время драпаем с узкого направления. Романе Григоровичу, подивимося, як воно буде розвиватися. Та було обов'язково проаналізуємо всі ці моменти у наших замість спільних ефірах. За що вам безмежно дякую, як завжди, за цікаву розмову, детальний аналіз подій та за те, що ви щоденно приділяєте свій час нашим глядачам, і давайте подякуємо і їм за підтримку. Друзі традиційно вас закликаю підписатися на нашу платформу та обов'язково поширити це відео. Нагадую, що таким чином ви допомагаєте, аби думку Романа Світана могли бачити та чути якомога більше людей. А ще нагадую, що у вас є. Можливість, будь ласка, пишіть під відео у коментарях, про які б теми або ви хотіли, аби ми говорили з Романом Григоровичем. Ми звертаємо увагу на всі ці моменти. Всім дякую за увагу і до зустрічі вже завтра в ефірі. Роман Григорович щиро дякую та буду вас чекати. Дякую.